такое вот наше Киевское море. Это я приехал смотреть дом. Может быть, сниму этот дом. Вот такое наше Киевское море. Это возле Выжгорода. Такой пляж. И вот там вот дом. Ну, это береговая линия одного богатого чувака. Здесь, наверное, может, этот домик и сниму. Видите? Днепр наш. Пляж. И вот там вот дом в лесу, в соснах, в сосновом.